Когда заряженные частицы от Солнца достигают Земли, они врезаются в наше магнитное поле и по спирали опускаются по полюсам. В процессе этого спуска они сталкиваются с молекулами воздуха. Это столкновение приводит к обмену энергии, что приводит к возбуждению атомов молекул воздуха. Это возбуждение проявляется в виде излучений видимого света, которое мы называем северное сияние. Цвет сияния зависит от состава атмосферы планеты. На Сатурне оно, например, синего цвета, и этот процесс не происходит бесшумно. В шапке профиля мы показали, как звучит северное сияние.